Те сии умерли в вере, не получив обетований, а только издали видели онное и радовались, и говорили о себе, что они странники и пришельцы на земле. Пилигриму, в песке горячем тонет путь, голодный ворон в небе кружит, жестоко жажда палит грудь, и боль немая сердце гложет. Склони главу и отдохни, а я спою под эти звуки, хоть на мгновение забудь души усталой скорби муки. Спою я песнь про край родной, где пальмы лист не увидает, где как лазурь поток живой, и вечный день над ним сияет. Там город есть для нас, мой брат, и толпы жителей прекрасных с любовью у жемчужных врат встречают путников уставших. Суров тернистый путь земной, но чем труднее, тем отрадней. Для нас покой стране родной, он будет вечной нам наградой. Так ободрись, усталый друг, иди на Бога уповая, пусть камни и шипы вокруг вдали видны просторы рая. Ибо те, которые так говорят, показывают, что они ищут отечество. И если бы они в мыслях имели то отечество, из которого вышли, то имели бы время возвратиться. Но они стремились к лучшему, то есть к небесному. Посему и Бог не стыдится их, называя себя их Богом, ибо Он приготовил им город. Аминь.